Так давно не виделись, а правда? У, меня, у меня к вам несколько вопросов сразу. Скажите, пожалуйста. Ну. Да, почему а память о Киевской Руси никак не отобразилась в украинском фольклоре? В смысле, не отобразилась в украинском фольклоре? Так Киевская Русь это временной промежуток, до 1240. -го, а украинский фольклор, он как бы там начинается адекватный уже с 15-16 веков. Ну а почему вот так вот? почему как сказать, вот более глубокое время украинский фольклор не захватил. Потому что как бы э, не все читали летописи, скажем так, в 15 веке. Какие-то обычные местные жители, которые создавали этот фольклор. Как бы это такой смешной вопрос. Это спросите, почему э, греки, греки в греческом фольклоре Слушайте. нету... Ну, дело в том, что греческий фольклор, то он э, довольно-таки хорошо известен. Даже, допустим, миллиарды считает То есть возрождение античности. Ну, а вы, вы а, простите, вы путаете. Безусловно. Почему, ну, а, почему? А, почему а, Средневековье, скажите? Вот, почему название ну, Средневековье? Между ну, чем? А, ну, это Медиеви по-латыни. Вы, кстати, не отвлекаетесь. Да не, просто ответьте за него. эту Да, будем за, за ваш фольклор. Спасибо большое. Но Средние века — это промежуток времени между... Римської імперії, античності и некої вот такое, от, ну некий застоїв в науках там хотя. Хоча... Блін, сліть йо моё йо, вот это обідно було, это чувак там постоянно казали цей в е, якийсь там історик чи препод по історії в якомусь зотів. Обідно. Якраз середні віка, це тому, що середньові, коротше, що віка, то тоді просто забули ось ці всі відкриття, да? забули всі відкриття, оці, що були в античність і так далі. Там просто такий ну, реально дуже розвиток, впевнено, йшов вперед, і тут хопа. І це настало цей час, коли падіння Римської імперії, це початок середньовіччя вважається. О, і все, тв, варвари е, за, захоплюють, в принципі, колишні околиці Російської імперії, ой, ось, Римської імперії. І... починається от такий застой. то yeah, есть ну, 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 втрата. А потім відродження, Ренессанс ренесанс якраз тому і названий відродженням, что це як повернення до цих античних традицій. Це відбулося тільки там після 6... того 15-16 століття. Здравствуйте. Здравствуйте. А ви откуда будете? У вас ще день? Так, да, день. Вечір. У нас вже вечір. Ну, у нас теж вечір такий. Вы что? Я, а я по я с Киева сам, Евгений зовут, общаюсь по украинской истории. истории Украины? Да. А за какой период? Да какой вам интерес? Можем ну, про Русь пообщаться, про казацкую державу, нет, про... Нет, смотрите, не. Понятно, история, понятие такое. Вы имеете в виду Украина как государство? История государства украинского? История украинского государства начинается с Руси, понимаете. Нет, как это? С Руси начинается история государства украинского. Не... На наших территориях было государство, Русь, центром в Киеве. Что они тоже ваша были центральными были Ваша территория Какая ну, ваша Современная территория? Украина, наша территория. А, современ... на территории современной Украины была Русь? Конечно, Так может быть правильно Центр. сказать, что на территории Руси появилось государство Украина? Как наверное будет более правильно. Ну Руси тогда не было уже, на 1240 году уже перестали Нет, существовать да, а в принципе. Украины тем более не было, в правильно? В принципе. 1240. Украина тем более не была. Не, украина, украина была, но ну, тогда еще не государство, просто там какой-то топоним, а, какое-то название. Вот. А потом уже в 17 веке стало, да, уже, Нет, в принципе, не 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 до государства. Украина, ну, не было. Было. А уже вот э, несет по, как говорится, по волнам памяти. Ну, так а что не Украины так? Украины еще понимаю. не было, но было это самое. Вы же как-то сами себе противоречите. Не понял. Государство Украина когда появилось? Можете назвать дату? Ну, если государство Украина, именно Украина с одним этим названием, то это 91-й. Если Украинская Народная Республика, это 17-й, 1900. А если Украинская а государственность, да, Казачина, там, Едьмарщина, это А, а это Знур это века. что было? Что? Знур. Знур? Знур, да. Не знаю, что такое Знур. Не угу. знаете, что такое Знур? Ш шнур, может, Шнур, нет. Знур, знур, западная блядь, блядь, блядь. Знур. Народная Украинская Республика. Что, первый раз слышите, что ли? Знур, да? Знур. Знур, ну Западная, знур. Народная Украинская республика, да? Да, да, да. Ух, вы смешной какой. Вы бы почитали чуть-чуть, да. Как правильно его произносить вообще. нужно? как правильно произносить ну, зную, по да? Практике. По вашей, э, те, по, по вашей а теории. По если это неправильно. Молодой человек, что вы так много воды льете? Зунер. Зунер. А, как на украинском народном республике. Ч... Хрен редкий не сплачет. От пристановки слагаемых сумма не меняется. <рес> <рес> <Так> что... <рес> не меняется, <нравится>, конечно. <рес> это вообще другое, что вы там шнур свой назвали. Это как бы не относится к зуне. Вы-то поняли, о чем я веду разговор? Ну, ничего страшного. Ну, Много э, есть. вас, вас что? Украинская государственность, она была в разных, понимаете, в разных своих обличьях. И вот начинается а, она с Руси, переходит Литовское Русское княжество, потом переходит а, Речь -а. Посполитую, там оно как бы а, относится а. к этому. А потом переходит... Кого она переходит туда? Куда вот она переходит? В качестве кого? В качестве холопов? Да нет, на равных, не как бы, Лит... первая территория, ну, Украина, да, русь да, бывшая территория Руси захватила, она стала именоваться Великим княжеством Литовским и Русским, и, ну, то есть, как на равне, а, потому что а тут, здесь туда брались законы, язык вот этот, письменный, и туда все. Украина. Литовские а Украина, статуты, на этом написано. Я а. Украина... Украина, есть я же упоминание. говорю, это э, само название более позднее. Ну, то есть, первое упоминание 1187. Но э, как уже можно государство как, приравнивать, как это как, что? Это, это вот, как что? раз таки. Что? Первое упоминание как что, как термин, как государство, как термин, как да, что? как термин 1187 а, года. Который о чем говорил? Говорю о том, что дословно там считается, что когда умирает князь Борис Глебович, <проб> то о нем же. Україна много постана, що имеється в виду под Україну і до сих пор всі спорять. Ну, на самом деле, Хорошо. похоже, по своєму да. контексті, якщо ми підставимо, какие-то родні землі, родные люди, отчизна, знають, вот ось такое. То есть там не подходит Понятно. то, что по нем какая-то Украина постанала. Причем здесь Украина, Все же стонали. Все Переславское княжество по, по нем плакалось. Это значит, ну, там пишется, что все переславцы поп поплакались. То есть, скорее всего, имеется в виду вот именно другое, как обличие Переславского княжества, как ветчизны есть, родной тогда, земли. Тогда мы не будем здесь акцентировать внимание на термине Украина, потому что это имелось в виду не государство, не территориальная какая-то часть чего-либо, а просто это имелось в виду. Так туда, туда, туда Русь, туда Русь название. Что это край? Так правильно, русские князья же правильно. Не, не русские князья. вас, а на чьи? ваших территориях, были другие абсолютно там Владимирское княжество, Владимир Суздальское, а, там, в, Суздаль, в, Владимир, тогда, суздальцы. Они князья. себя назвали суздальцами. А здесь. Было Киевское, там, Челасское, не русью были, Русси. назывались. И народ назывался Русью. Ну, вы вы? Это разные были с самого начала, поэтому это относится это... к Украине. Князь русский. Что? Князь Владимир, русский, князь. что? Князь Владимир, это не русский князь? Не русский. Он не русский. Он, он, а он а великий а, князь киевский. Всех летописях он пишется Великий князь киевский. А Русь в узком смысле. Русь в узком смысле. Если вы почитаете историков, академиков Шахматова, поселкова Насонова, Рыбакова, Данилевского, в узком смысле, то Киев Чернигов, переслав. Понимаете, все, это Что как это? бы границы заканчиваются. Вот эти княжества, вот эти три княжества они себя к Руси относятся прямо к Руси. А Владимирская, там, вот это, Суждальская и так дальше, это другие, они себя отделяют. Они пишутся в летописях ростовцы, суждальцы и так дальше, Начали с Юрием Долгоруким, идут в Русь но, или на Русь, там, люди, воевать люди, в Киев. То есть это отделялось, это разные понятия. Люди, населяющие эти княжества, они были другими, в отличие от Киевского там, и прочего. Другими людьми были? Да, другими. Другой язык Конечно, был? Другими. В, в, в Владимирском, Служевском и так дальше там были финоугольские племена живым языком своим, которые учили по цирконосвянскому, учились, там, по молитвам, так дальше, богослужение. А тут были славяне, которые говорили на славянских языках, но ну, также у них был письменный книжный, церковнославянський. А украинский язык, когда появился? Смотрите, открываете Лексис за Зазанни, 1596 год. Это первый э, украинский словарь, там старый украинский. И он подписывается, что русская мова, русская мова и славянская, то есть церковнославянская. И там те, что церковнославянские слова, похожи на ваши. А те, что русская мова, это как раз таки... Вот прямо таки до украинского языка относится. А, то есть там старый, украинский и русский. Это русская одно и то мова. же. Да. Вот я тупой такой, я вот тупой. Была русская мова, но это как украинская мова. Нет, это, Хорошо, это архаическая, не знаете, такая архаика. Учитывайте, это архаическое учитывайте. название украинского, это украинского языка. Вот и все. Вот и все. Очень просто. Потому что как бы человек пытается непонятно куда шел. Он мне уже попадался. Он уже мне попадался. Видно, мне уже попадался. І я йому сказав, там, що перші терміни, там, Україна 1187, і так далі, що його там так збомбило, він вилетів, він зараз теж злетить. Він мене навіть не запам'ятав. Розумієте, в чому крінж? Що в мене більшість оцих чуваків, от той чувак, що попадався, і багато ще чуваків, вони мене тупо не запам'ятовують, в принципі, що я був перед ними, хоча якби тут, ну, тут є чим запам'ятатися. Там вон, книжка, вона чогось стоїть. Ну, вони мене тупо не запам'ятовують в лице, в принципі. просто не вот это для меня такие ржач. типа я думал что он просто за швиденько. утренний там психане и так далее ну и щось что-то пробовал но бачите, а, так трохи. Трохи не цей Давио привет Куда будеш? я тебя хорошо знаю история к сильный да не знаю сильный сильный так что есть вопросы какие-то Слушай, не-не-не, я спорить не буду. Если бы была бы причина, ну, если было бы желание доказать, например, что Россия старше Украины, смог бы, нашел бы какие-нибудь документы? Россия старше Украины? Да. Что такое Россия? Начнем с этого. Ну, Русь, это Русь, это Россия. Нет. Ты бы смог бы найти из документов? в том-то и проблема, что Русь это не Россия, поэтому никак не смог бы. Понимаете, тут, Ладно, смысл, давай. тут смысл, что Россия, это перевод греческое, правильно? Руси. Русь. Да, да, да. Да, а, а Русь, по вашим же, э, ваши историки говорят, что Русь в узком смысле, то есть первоначальном, это... Чернигов, переслал Киев, потом Русь. В 1240 году она как бы в пух и прах превращается. И дальше это наследство а идет. За время, почему в свое время Украина отказалась от... от, от ну, перестала называться, стала называться Украиной, а не, а не Русью осталась? Знаете, это такой вопрос. Вот э, не знаю, откуда вы это взяли. Но если вы спросите, например, в Рум Румын, почему они отказались от наследства Трансильвании, потому что они начали называться Румынией только в 19 веке, то они с вас посмеются, потому что они считают, например, Дракулу, да, Владислава драку они считают своим королем, но он трансильванский король. У них было княжество Трансильвания, но не переименовались, новое название взяли. И как бы им это не мешает быть, ну, иметь историю Трансильвании, потому что это их история, просто другое название. Смысл не меняется после переименования. Поэтому у нас это плавные изменения, даже не так, как у них искусственно, а плавные. Уже с 17 века Украина есть, но она параллельно пишется с Русью. То есть есть Русь и Украина есть, и это название на карте, они вместе стоят. Понимаете? А ваше государство только переименовалось на Российскую империю, то только в 1721 году. А до этого да, где да, было при, непонятно. При Петре, да. Да. При Петре, да. Да. Ну, но ну, как бы. Ну, была не Россия, была Русь. Какая же Русь была, если даже э, этот. Петр Алексеевич до 1721 года, он, значит, приглашает там каких-то картографов, например, Питера Пикарта. И в 1705 году он издает карту, на которой написано «Московское государство», ну, там, часть Московского государства. И это пропускает Петр Алексеевич, говорит, классная карта, супер. А потом он издает газету, даже до этого издает, в 1702 году, издает газету, которая называется «Первая газета», да, «Ведомости э, о военных и иных делах», в московском государстве и о странах. То есть он четко издает газету, не пишет, что это какое-то русское или российское или Русь, как вы сказали. Пишет, что московское государство. Какое, какое это отношение к Руси имеет? Не, ну про московское государство я слышал, ну было много. Новгородское, московское государство. Но это ну, вы имеете в виду был. княжество. Но это было это да, 15 век. Россия была разрознена, это все верно. Это 15 все век, правильно. да. А мы говорим за 18, начало 18 века, это же не княжество. Значит, что-то имеется в виду не, не княжеством, что-то имеется в виду, а имеется в виду вот, государство, какое оно есть. Константинопольский мирный договор тоже, 1700 год, за два года до издания газеты. Там Московское государство договаривается с отоманским государством, то есть Османской империей. Про то, что оно уже не, платит, не будет платить дань Крымскому хану, только в 1700 году. То есть, это государство это не княжество уже, это цельное государство. Слушай, не ск... вопрос нескромный. У тебя сколько, 25 уже есть, да? Ну. Не, я, я, я к чему просто спрашиваю. Ты давно вот эту историю знаешь? Просто это все ну, совсем свежее. Я никогда раньше этого не слышал. Ну, так есть, как с детства изучаю, а и со ты школы ты изучаю. Не ты ну, до, до 14 года это знал все? В смысле? Ну, вы берете, поднимаете архивы, историков ваших читаете и вы узнаете хоть хоть сегодня вот вы например ничего не знали тут взяли книгу какого-то там например рыбакова там Насонова данилевского современный вашей российский историк читаете хоп тут написано так то так то так то и, и есть ссылки на конкретные источники то есть не просто э, человек от себя что-то пишет там придумает а он посылается конкретно анализирует он приходит к выводу что вот так то так то русь в узком смысле это то вот Чениго переслал. Ну то есть, это ж это ж не один историк сказал, их куча. И все ваши, понимаете, российские, не наши, там украинские, нашим никто не доверяет. Ну, в России, я имею в виду. Мы-то, конечно, своих читаем. Вот. А ваши же российские историки говорят, да, Русь, Русь, вот она, вот она. Понимаете? Ну ладно, я спорить я, я, не буду. Честно говоря, для меня история это темный лес. Я ее не очень люблю. Я из-за того и не люблю, что. Можно выдергивать какие-то факты в нужную тебе сторону, и историю рисовать как угодно. То согласен, есть... да, выдергивать не нужно, потому что... Вот знаете, меня обидно было, когда у вас появились вот эти учебники Мединского, ну это для 11 классов, там, 45-го года, а есть еще для 4-го класса учебники, я не помню, кто издавал, но там вообще, короче, переписали учебники так, что... Киева нигде нету в упоминаниях. То есть пишется, что, например, Нестор Литописец писал там повесть временных лет в Киево-Печерском монастыре в... И там, где до, до этого писалось в Киеве, теперь стоит в столице просто. То есть нигде не упоминается, что там что-то в Киеве происходило, просто столица какая-то. А какая столица, это уже сами с четвертого класса там, да, дети э, должны догадаться. Вот. Так что я тоже так не люблю. Ну ладно, давай, щасливо. Давайте, учать. Хорошо, що є адекватні собісідники. Хоч і спорит, но би, хоча б слушаєте, то очень большой плюс, я вважаю. Сподобалось відео? Тоді не забувай підписатися на мій YouTube, Телеграм, Instagram, а також за можливості підтримати мене на Patreon чи за реквізитами, що знаходяться в описі під відео. Дякую. Slavo Ukraini.